Кажется, мы нашли лучшую печку для дачи, для любого СНТ, даже там, где отключается электричество. 3 основных момента, на которые хотелось бы обратить внимание. Это чугун, варочная плита, большое панорамное стекло и очень вместительная топочная камера. Любые поленья в нее поместятся. И все это в печи Везувий КЗ-14. Печь-новинка, печь Везувий КЗ-14 была представлена на нашей питерской выставке впервые неделю назад. Мы выставлялись большим стендом, даже 2 стендами. Отдельно у нас был стенд по продукции именно Везувий Эверест и отдельно наш N-камин. Может быть, вы были на нашей выставке, видели наши стенды. Вы, наверное, уже обратили внимание, что печь КЗ-14 выглядит как некая печь, которая уже есть на рынке и довольно-таки давно. Если вы знаете, какая это печка, напишите в комментарии. Будет нам интересно, насколько вы разбираетесь в печном рынке. Но есть один важный нюанс. Эта печь не полная реплика той печи, с которой она была скопирована. Здесь есть множество интересных доработок, которые влияют на эксплуатационные свойства этой печи. Что ж, интересный ТТХ этой печи, ее характеристики я вооружился рулеткой. Будем ее замерять на холодную, и у нас еще впереди будет тест ее на горячую. Основное отличие – это масса печи. 200 килограмм отличного чугуна. Говорю отлично, потому что отливка очень похожа на диск-машину. Нет шагрений, очень качественно все выполнено, в том числе и окрас. На что влияют 200 килограмм? Конечно же, на теплоотдачу. Все мы помним, как в банной печи есть заряд в каменку, который аккумулирует тепло, потом долго его отдает в саму парную, и мы получаем с нее пар. Здесь же 200 килограмм никто поливать водой не будет, и они будут отдавать в течение практически 2 либо 3 часов, зависит от тепления дома, свое тепло в помещении. Если у вас каркасник, то такой печи вполне будет достаточно протопить вечером и с утра ее подтопить еще. Ночь вы будете спать совершенно комфортно. Вторая доработка, которая мне импонирует, даже с практической точки зрения, это увеличилась высота подъема печи от пола. Печка стала выше. 222 миллиметра высота от пола, в отличие от печи, которая была пониже. Это влияет на удобство эксплуатации, вам будет удобнее закладывать поленья. И это влияет на пожарную защиту основания. Вот то, что под печкой. В целом, увеличение печи от пола по высоте влияет и на внешний вид, который будет отражаться и на дизайне помещения. Такая печь уже может считаться печью-камином. Здесь большое панорамное стекло. Не одно, а целых 3. Соответственно, как в реплике, в которой она была скопирована. Но при подъеме вот этот объем трапеции стекла выглядит довольно-таки внушительно. За процессы горения, управления в этой печи отвечают 2 регулировки. Стандартно это регулировка через сквозняковую решетку на горение дров снизу и подача воздуха на стекло, ну и плюс, соответственно, на верхнюю зону горения. Еще одна интересная доработка в этой печи – это наличие чугунной варочной поверхности. По моему мнению, это очень актуально для СНТ. Также считает моя теща, которая любит готовить на плите, на чугунной у нас на даче. Здесь есть 2 конфорки, на которые вы можете установить либо кастрюльку, либо сковородку. Мы сегодня взяли чугунную сковороду и будем готовить яичницу. Следите дальше. Еще один важный момент – это наличие универсального подключения дымохода. Он может быть либо вертикальный, либо горизонтальный. Если у вас была старая кирпичная печка, ее демонтировали, то эту печь вы можете смело подключить в ваш щиток. Тем самым еще увеличите КПД непосредственно самой печи и теплопередачи. Давайте замеряем печь по высоте, ширине и глубине. Каких же она габаритов? 750 – это ширина. 775 – это высота. Так, вот если смотреть по крайним точкам до ручки, 545 – это глубина самой печи. Ну, довольно-таки внушительные габариты. И по заявлениям производителя мощность этой печи рассчитана на 250 кубов, что равно примерно 100 квадратным метрам. Давайте заглянем внутрь печи, посмотрим, как она устроена. Вот первое, на что хочу обратить внимание, это роликовый зажим по двери.
Очень плавное закрытие. Ролик нужно подмазать. Но тем не менее, очень удобно. Такое я видел на европейских печах. Стекло закреплено на универсальные зажимы, которые являются демпфером, выполнены из нержавейки. Стекло не треснет, не лопнет при перетяжке. По классике это уплотнительный шнур, который обеспечивает газоплотность. Важный момент в этой печи. Большой колосник практически на всю топку, так как поленья сюда помещаются огромные, нужно, чтобы они полностью сгорали. Для этого и сделана такая большая колосниковая решетка. Есть ограничитель дров, для того, чтобы дрова не падали на стеклышко и не коптили его. Двойные стенки. Самая интересная доработка по внутренней части – это установлена жиклерная система на дожиг уходящих газов. Она регулируется за счет рычага, который расположен на задней стенке печи. Радиальная система отбойника. Пламя загибается и уже только потом уходит на дымоход. Ну вот, в общем и целом, то, что касается внутренней начинки этой печи. Но еще один самый важный момент – это ее стоимость. Печь КЗ-14 компании Vesuvius стоит на 20 тысяч рублей дешевле оригинала. Ссылка в описании, вы можете по ней перейти и сравнить цену. Вы, наверное, заметили, что я в куртке сижу возле печки. Погода нас петербургская не балует. Мы находимся в шоуруме, который отапливается единственной печью, в данном случае КЗ-К14. И я предлагаю ее растопить и посмотреть, как работает очистка стекла, как работают регулировки и, в принципе, как она растапливается. И самое важное, и, наверное, вкусное, мы попробуем приготовить на плите.